Мы купили дрова. На дровах у нас оказался вот такой мох. Серый, похожий на оленьи рога. Вот этот мох называется пармелия. Его можно купить в аптеках как средство от кашля, и даже при туберкулезе он помогает. Но нам этот мох достался бесплатно. Его можно заваривать в воде, а можно заваривать в молоке. И если туберкулез, то даже съедать его необходимо. Он очень хорошо разжижает мокроту и выводит из легких. Многие спасаются им. Вот тут рядом зелененький мох. Это уже мох другого сорта. Поэтому надо очень внимательно смотреть и отбирать средства от кашля.